Валентина Мельникова. Молитва личная. Божья Матерь, подари мне любовь свою. Не ко мне твою любовь, что тоже стало бы неплохо, а в сердце любовь к себе самой и к ближнему на восходе. Чтоб смыслом жизни стала согревать и понимать, и ободрять, и помогать, и нравиться себе. Ну как без этого, чтоб править миром на коне? Ведь ты же тоже правишь. Меня, надеюсь я, поправишь. В самом сердце носящее оберег. Вы подумали о себе для себя, о себе ее мысли последние, если есть хоть капли в ней. Оберег вас, любя. Не святая, конечно, не матерь, часто злая и истеричная, и ругающая, и прагматичная, но уж будьте добры, с ней вы сладьте. Вот такая уж, а еще ликом светлая. О любви и душевности грезит, и мечтает она о том лишь, чтоб любовь, воцарившись на троне, была главной, главнейшей в ее доме. Называют ее королевой, называют ее прекрасной, повести может бровью надменно, ненадолго, ощутив в душе счастье, насладившись красы своей властью. Поспеши сказать спасибо. Поспеши сказать слово спасибо каждому, кто дорогой тебя считает. Поспеши сказать спасибо каждому, кто душу окликает. Поспеши сказать спасибо каждому, в ком есть огонь добра. Не спеши оценки делать сразу. Не всегда 4 в том, что 2×2. Поспеши сказать спасибо каждому, в ком есть огонь таланта. Поспеши сказать спасибо каждому, кто мудрость проявляет. Не всегда спешит с оценкой праведной тебя. Кто любить умеет и тогда, когда сама ты не своя. Поспеши сказать спасибо той любви, которая зовет и лечит. Поспеши сказать спасибо каждому, кто боль твою взвалил себе на плечи. Поспеши не потому, что будет поздно им. Поспеши, но для себя скорее, ставши тем, каким ты есть.